За період з 1.04 по сьомому 2019 року в жовтовоцькому відділі поліції зареєстровано 163 заяви та повідомлення про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Із них крадіжок сім було зареєстровано один грабіж 01.04 2019 року. У чоловіка біля будинку номер 56 по бульвару свободи забрали мобільний телефон. Хотілось би на цьому зупинитися, що зараз пора року стала б набагато тепліша, люди. Зрозуміло, дозволяють собі там вийти на природу і тому подібне, після чого там знаходяться в стані алкогольного сп'яніння, втрачають мобільні телефони, чи хтось в них їх викрадає, щоб були більш обачні до своїх речей. Також у нас був скоєн один угон. 04-0 до Жовтовицького відділу поліції надійшло повідомлення про те, що. Чоловік на території володіння в гаражі виявив відсутність автомобілів, де улану з блакитного кольору. На даному етапі поки що цей злочин не розкритий, але передана вся інформація ну, по базі на пошук цього автомобілю. Також було зареєстровано один факт зберігання наркотиків. У чоловіка було вилучено 30 трубочок метамфентаміну ну, біля магазину «Буратіно». Хотілося б звернутися також сказати про те, що пройшли вибори. в досить встриманому порядку у нас в жовтих Водах було зареєстровано всього-навсього чотири повідомлення. Більш вони містили характер інформаційний. Ми приїжджали до людей і роз'ясняли їм, що треба звернутись до виборчих комісій. Тобто нічого такого за минулу неділю не сталося. проведены и проводятся регламентные работы, и в том числе противопожарные работы на полигоне. Начинается сезон сухостоев. Прошу обратить внимание на поджог трав, в районе, особенно в районе полигона ТПВ. Вот. Те, даем технику мы для вывоза листьев, веток организациям города. Хочу немножко остановиться. Тех людей хочу попросить, которые заказывают технику не у нас, просто проинформировать о том, что когда заказывают техника, то вы должны иметь хотя бы договора с чистым местом на захоронение того мусора, который грузится в эту технику. Потому что многие, с кем школы, садики, значит, мы заказали технику, погрузили мусор и увезли. Вопрос, куда его увезли? У вас не появилось талонов, Вас же спросят, куда уехал ваш мусор. Вы оплатили водителю эту услугу. Ну, в таком случае он должен заехать на полигон, оплатить э, частью с ним, эту услугу. И отлон предоставить вам для отчета, что вы мусор не вывезли куда-нибудь в Кручу, а захоронили на полигоне ТПВ. Эту услугу оплатили ему. Пожалуйста, имейте в виду, что так надо. делать. То же самое касается и ОСББ. Заказывают, вывозят, вот, но до полигона почему-то этот мусор не доезжает. На сегодня у нас за этот год ОСББ вывезли 20 метров кубических э, мусора с начала года. Вот, для сравнения, КПЖР больше 1000 э, кубометров вывезло с придомовых территорий. То есть ну, есть э, существенная разница в том, что происходит. Якщо ви собрали мусор, то потрудитесь его довести до полігону, а не где-то на въезде в місті за гаражами. Вчора, проїжджаючи повз полігон, я бачив в жахливому стані приливу територію. Пояснення. Пояснення в срок до 10-го пояснення. Далі жилого житлового фонду текущому ремонту поступило 72 заявки, по аварийной службе 103 заявки. Всего 275 заявок выполнено на 93%, то бишь выполнено 264 заявки. Это по отоплению, 9 заявок по холодному водоснабжению, 52 ремонта было произведено по канализации, 22 ремонта по кровле, 15 по электроснабжению, 55 заявок. По плотницким штукатурным работам 19 заявок. Также производился вывоз мусора веток с внутридомовых территорий 286 кубов. Производилась уборка улиц Маяковского, Гарина, Хмельницкого и Заводской. Сегодня Заводской заканчивают. Также производился по распоряжению... ЖКХ, э, э, Ворка на кладбище поросли, вывезено 9 ходок мусора оттуда. По... Э, приступили к асфальтировке, ну, к э, подготовительным работам асфальтировки улицы Маяковского. По заработной плате у нас э, закрыта вторая половина февраля. Сейчас на подходе ну, вот, день снятого, уже с нас в счету э -э, вторая половина. Ну, первая половина февраля, вторая половина на подходе. Так что в таком режиме. По электроэнергии отключено у нас сейчас 12 домов внутри территории территорий. Отключены те дома, в которых у нас находятся уже установлены и даже узаконенные счетчики внутри домового освещения. В четверг пятницу у нас был э, представитель департамента, смотрели э, на улицы, уборку улиц, потому что была э, жалоба и по э, подготовке к работе по асфальтировке. У меня самый главный вопрос, почему не платили за население, если деньги заходили. В тарифе была сумма гривна 60. В тарифе была гривна 60 за освещение. Была? Была, почему не заплатили хотя бы из расчета этой суммы? Я вот это хочу понять. Почему не платили хотя бы из расчета этой суммы? Я хочу понять. Люди платят, вы не платите. Вот это мне, ну, поясните, как можете, если нет, тогда пойдем дальше. Потому что счета арестованы. Это во-первых. Ну, тот же самый ДТК изначально, его инициатива была арестовали счета. Сейчас они выставляют нам счета которые мы не можем оплатить, потому что предыдущий и заключить договор не можем, потому что счет арестован, ДТК выставил, и с ним заключить договор не можем, потому что мы не можем оплатить эти счета, потому что счета арестованы. Самое главное, что на сегодняшний день всеми необходимыми химреагентами мы обеспечены на 125 дней предварительно на сегодняшний день. Создана рабочая группа, которая уполномочена проверить правильность расчета тарифов. Просьба, Елена не препятствовать работе группы. Там главный в этой группе глава бюджетной комиссии депутатская Панина Вера Александровна. В эту группу вошли все, кто хотел, но ну, а те, кто громче кричал, к сожалению, заявки такой не подали. Войти в эту группу, чтобы пересчитать тарифы, к сожалению, этих людей там нету. Вот. Ну, вошли те, которые действительно могут э, чем-то помочь, могут посчитать. Я понимаю, что ваши экономисты посчитали тариф как бы правильно, то есть все проверки заканчивались тем, что там буквально там разница небольшая была, там вот 10 копеек, там 20 копеек максимум. Просьба э, поспособствовать работе этой группы, чтобы она быстро закончилась, чтобы без скандалов. Все. За у нас перед Передплата. Оплата населення за минулий опалювальний сезон на сьогоднішній день складає 50%. Монетизовану субсидію лютого населення виплатило на 85%. Тобто 15% залишило собі. Про... Ну, не знаю. Це в зрівнянні тільки можна У нас 50%. Зрозуміти. Проводимо гідравлічні випробування. В 2017 році по люкам у нас було два, всього два люки ми подавали в поліцію заяву. Ну, вони не знайшли того, хто вкрав, а ми не змогли додатково нічого їм заяву подати, так як знос цих люків вже по бухгалтерії 100%. Більше в нас не було крадіжок люків. tak jak oni już ich nie ma.